Зимові свята це народні гуляння, випивання та закусювання. На жаль, щороку для декого веселощі продовжуються у лікарні. Люди потрапляють туди прямо за столу, з-під ялинки або з пікніка на природі. Не лишні напам'ять напомнють о тому, що в період новогодніх праздників увеличується ризик травм. Увеличується ризик возникновення дорожньо-транспортних происшествий. увеличивается риск возникновения острых хирурги хирургических заболеваний, связанных с чрезмерным употреблением пищевых продуктов. И не лишне напомнить о том, что любая боль, которая возникает в грудной клетке, она требует, в общем-то, немедленного обращения за медицинской помощью. Найнебезпечнейший ворог людины – вона сама. Базовый принцип медицины и, взагалі, здорового глузду – не нашкодь, або, як казали латиняне, нонносере. Хочу подчеркнуть, что спиртные напитки крепостью до 30 градусов они всасываются в желудочно-кишечном тракте очень быстро по сравнению с более крепкими напитками. Обычное передозирование алкоголя может иметь непредбачиваемые наследки. Отже, как можно зарадити справі, якщо если вы уже перебрали? Если человек сознание, то это, как правило, так называемый ресторанный метод, это когда раздражаются рефлексогенные зоны глотки. То есть пальцы в рот, вызывается рефлекс, и все, что у него в желудке, он выбрасывает. Процессу допоможе, если выпить 30% рост чин соли и запить чистой водой. А уже потом... Активированный уголь, где-то 10-15 таблеток сразу, желательно растолочь. Хотя активированный уголь считается уже, в общем-то, это вчерашним днем, сорбикс и Энтеросгель. Той, кто пье завжди рискует. Если случайно выпили так называемый метанул или этиленгликоль это наиболее агрессивные э, представители группы спиртов, то лучшим антидотом у этих, у этих веществ является этиловый спирт 30% где-то 1-2 грамма на килограмм. Но ну, это порядка 100 грамм, 100-150 грамм. Громадяны иногда имеют схильность напиваться до втраты свідомості. Если потеря сознания, рвота возникает на фоне потери сознания, значит, первое, что нужно, это уложить человека не на спину, чтобы он не захлебнулся, а уложить его на бок. Ну, если невозможно его повернуть на бок, то хотя бы повернуть голову. А трапляется, дыхать и дыхать перестают. Нужно встать за изголовье, двумя руками выдвинуть челюсть для того, чтобы освободить дыхательные пути от западения языка. Похмурий ранок, похмілля. Здається, порятунку немає. Піть більшої количества жидкості це перше. Для того щоб в якійсь оберіг функцію печені і піджелудочної накануне, во время прийому алкоголю і пищи, по-перше, есенціалі на приймати і мезим. Нашкодити собі можна не тільки похлинувшись від жадібності. Медики взагалі не рекомендують вживати їжу холоднішу за тридцять градусів за цельсієм. Холодную водку, во-первых, нельзя употреблять по той причине, первое, что она вызывает спазм сфинктера поджелудочной железы, и не выделяются те ферменты, которые расщепляют эти спирты. Алкоголь может спровоковать напад гипертонии. Необходимо уложить больного, дать ему возвышенное положение, чтобы головной конец был у него выше, чем туловище. Внутримышечно сделать магнезию. Щедрое частувание может зашкодить також людям с проблемной печенью. Нужно контролировать, чтобы не есть большое количество животных жиров. Из животных жиров, которые добавляются в блюдо... Единственное, что рекомендуется, это сливочное масло, и то количество его ну, не должно превышать 25-30 э, грамм в сутки. Не рекомендуется кушать пищу, которая содержит э, большое количество приправ, которая содержит бульоны, которая содержит э, грибы, которая содержит копчености. Употребление алкоголя в любом виде даже видео казалось бы, безобидного такого шампанского или э, вообще слабоалкогольных напитков абсолютно противопоказано. Это людям, у которых, например, есть э, э, хронический гепатит С, потому что э, употребление алкоголя такими людьми приводит к тому, что прогрессирует болезнь и у таких людей может развиться цирроз печени. Людям, у которых э, нездоровая печень, я рекомендую майонез не употреблять. Все-таки заправить лучше салат растительным маслом или очень хорошее оливковое масло. Что же делать, если за столом вы все же перебрали? Я советую принять ферментный препарат, который не содержит желчи. К примеру, это мизим Две таблетки сразу. Є ще група сорбентів, які теж достатньо ефективно придозволяють інтоксикації, зв'язані з переданням, такі, наприклад, Свята зазвичай романтичні, а венеричним хворобом та сніду, як і раніше, до романтики байдуже секс, крім наслаждіння, може давати дуже великі неприятності, як і раніше, презервативи вважаються одним з надійніших засобів індивідуального захисту. Ароматизированные презервативы, они вообще специально разработаны для орального секса. То есть, э, если сексуальный, планируется, что сексуальный контакт этим ограничится, то это самый лучший выбор. Самая главная задача ⁇ это выпустить перед одеванием презерватива из него воздух вот таким вот образом. И только после этого, после того, как воздух выпущен, э, можно одеть презерватив раскатыванием. Травми, різного походження і важкості незмінний супутник доброго застілля в якому випадку черепно мозгова травма в комбінації з алкоголем необхідно привести госпіталізацію в лічебне учреждення. Іноді святкування відбувається з виїздом на природу. На щастя, може трапитися і там. Сьогодні я хочу вам розказати взаємопомощі при кровотеченнях і саме взаємопомощі при оказанні допомоги при переломах, ушибах. и других травмах тела. Кровотеча зазвичай зупиняється або давлячою пов'язкою, або накладенням жгута. Зробити жгут можна з підручних матеріалів. Накладати необхідно вищі рани, там, де проходять важливі артерії. Жгут на конечности должен знаходитися не більше полутора-двух часов. Якщо до цього времени не доставили пострадавшего в больницю, жгут знімається, проводиться пальцеве нажаття артерії на 2-3 минуты і знову накладывается жгут. Перша допомога при переломах і мобілізація травмованої частини тіла. Для цього підійдуть палиця та мотузка, що знайдеться під рукою. Можлива просто фіксація травмованої кінцівки до тіла або до здорової кінцівки. Іммобілізація має захоплювати два суміжних суглоби. Медики попереджають, ні в якому разі не можна самостійно вправляти переломи або вивихи кінцівок. Якщо відкритої рани в місці пошкодження немає, то іммобілізацію можна провадити прямо на одяг. Важливо також довести постраждалого до лікарні з найменшими втратами. Якщо повреждена нижня, можна транспортувати пострадавшего на заднем сиденье с вышепой нижньою конечностью. Якщо повреждены кості таза, транспортування йде на спині з сонтами конечностями в тазобедренных суставах і в коленных суставах. При травме грудної клетки, що часто буває при рулевых травмах, транспортуємо больного лежа на пострадавшим травмированном боку. <кхи> При переломах травми позвоночника больной должен транспортироваться строго на спині. Если человек находится без сознания, нічого не выдумайте. Срочно везі ее в больницю в Скоройпомси.